Национальном банке спустя 5,5 лет, после того, как стало понятно, что накопительная пенсионная система оказалась в тупике, решили вернуться назад. Регулятор финансового сектора подготовил новую концепцию управления пенсионными активами. С принятием поправок в законодательство, ныне регулирующее вопросы пенсионного обеспечения, произойдут серьезные изменения в конструкции пенсионного рынка. Теперь вкладчики будут самостоятельно выбирать управляющую компанию, в которую смогут перевести свои пенсионные накопления. Почему Нацбанк решился на такой шаг? Управляющий не только не смог показать лучшую, чем частники, доходность, но и, оставаясь консервативным, без использования инсайтов о грядущих и неизбежных обесценивании тенге, которыми он бесспорно обладал, уменьшил реальный вес пенсионного портфеля в целом. Значит, и накопление каждого вкладчика. Сюда же можно отнести обещанную экономию на комиссиях, которые управляющий получает как от прироста пенсионных активов. Она начисляется автоматически, ничего для этого делать не надо, только перечисляйте взносы работодателя в пользу своих сотрудников, так и инвестиционного дохода. Эта экономия, впрочем, никак не сказывается на пенсионных активах, она чисто умозрительная. Теперь каждый казахстанец сможет выбирать инвестиционную стратегию и частную управляющую компанию для передачи ей своих пенсионных накоплений в инвестиционное управление. Национальный банк оставит за собой право управлять пенсионными активами по умолчанию. То есть, если вкладчик откажется от своего права и не станет выбирать управляющую компанию, то его взносы, как и прежде, будут управляться Нацбанком. Нацбанк нисколько не опасается остаться без дела. Основная масса вкладчиков инертна, ленива и уже почти не интересуется своими пенсионными сбережениями. При таком раскладе у новых управляющих компаний, которые будут допущены к управлению пенсионных активов, могут возникнуть проблемы по формированию сколь-нибудь приемлемого пула пенсионных активов к инвестированию. Видимо, будут нажимать на рекламу. Но это их проблемы. Такой подход полностью соответствует международной практике, а также позволит вкладчикам реализовать свое право на выбор наиболее эффективных инвестиционных стратегий, сформировать институциональную конкурентную среду на рынке услуг, управляющих пенсионными активами, и поэтапно отойти от монополий государства в управлении частными накоплениями граждан.